хорошо. В футболочке в одной, но ветер такой, да, противный, блин. Ветер противный, собака. Отель как горизонт, гостиница с левой стороны. Какая-то отелика. Солдат 4 звезды отдыхал здесь, в этом отельчике. Отличный отель с бассейнами, в общем, спа, ресторан, номера такие шикарные. Виноград такой крупный. Ну что там, ребята? Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Он так медленно едет, как будто впереди кто-то есть, а впереди никого нету.
Вот и набережная Судака. Люди есть на пляже, загорают. Ну, выходной день, да, много местных. Так, народ чуть-чуть есть, да. Ой, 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 ой. Чуть-чуть народ есть. 17 сентября. Сентября. Там малой крутой катает девчонку. Что это тут за заграждения, подиумы какие-то? Что-то будет кто-то выступать. Мы далеко сейчас ехать не будем, мы сейчас здесь развернемся. Красота, красота, ляпота.
Ключи-то, если что, и там оставлял. Чё? Едем на заправку пить кофе. Уважаемые гости курорта, завтра состоится большая автобусная экскурсия в Крымские Мальдивы. Мы посетим живописный мыс Тарханкут, его отвесные скалы, Нифига себе. природные арки и гроты, Вот это да. Тарханкутский маяк. Затем мы посетим пляжи, как на Мальдивских островах, где белый песок и лазурная вода. У вас будет 2 часа свободного времени отдохнуть и искупаться. И в завершении экскурсии мы посетим Розовое озеро Сазык-Севаш, где мы Вот это сделаем да. самые живописные фотографии. Новинка этого сезона – Крымские Мальдивы. А также завтра в 9 утра приглашаем к вам на улицу часовой экскурсион на водопады. Горное озеро Арбат-Дарданка. Водопад Куркур. Пони. Пони. Шашлыками пахнет. Шашлыки, чебуреки. Она ждет хот-дог и кофеек. Большой хот-дог и кофеек. Большой. Собаки. Злые собаки. Они поели, видно, недавно. Они недавно перекусили. Так, а тут что?
выехали из Судака. Ну, из центра выехали. Движемся на заправочку. Алушта налево. Сейчас какого-то обгоним велосипедиста. Дедушка, капец ветер. Капец ветруганище. Да, ветер жесть просто. Просто жесть ветер. Это домой тоже будем ехать. Будет там ветруганище капец. Капец ветер. О! Сдувает с велосипеда. До Феодосии полтинник. Но нам полтинник не надо ехать. Нам меньше там километров. Я не помню сколько. Где-то 35, где-то так. Капец ветер. Все, сейчас заправимся 94-м и поедем дальше. Надо бы заправиться, да. А то что-то у нас топлива в баке маловато. Включение из Судака. 6 часов вечера. Выезжаем в сторону Коктебеля. Попили кофе, хот-дог, сладости, всякие батончики.
И движемся дальше в путь. Начинает уже к вечеру холодать. Чувствуется вот такой ветерок свеженький. Да, ветер, конечно, такое себе дело. Доехали 23 километра. Какой-то лежит венок, что-то люди подошли, смотрят. Может, в том месте была авария. Солнышко пока светит, но через час уже начнет темнеть. Сейчас 6, а сейчас уже начинает темнеть в 7. И в 7:30 уже все, всем спать. Скала такая мощная, вот бы как-то на нее подняться. Ну, пешком, я думаю, можно. Где-то там по-любому что-то такое есть, типа как тропинки или что. А вот на велосипеде, я думаю, что никак там не заедешь. Хотя, кто его знает. Но тут с этой стороны никак. Тут туда не попадешь. Это может где-то с той стороны
как на Краснокаменку ехать. Потому что здесь одни эти виноградники. Ветруган! Ну пока нормально. Пока ехать можно в одной ковтейке, а вот дальше как будет, не знаю. Вау! Красота, конечно, блин. Красотища! Паршивец дует то сбоку, то спереди. Да, свежо так становится. Там, наверное, на спуске, который с этого, с Солнечной долины, там дальше, в Щебетовку. Да, наверное, уже надо будет одевать легкий куртофанчик. А то прям на спуске ветер такой, холодненький. Да, вот бы туда подняться. На такую красоту. Там, наверное, виды такие бомбезные. Да, красивая такая гора.
Костерчик распалили он. Тех, кто обслуживает виноградники. То никого, то сразу 3 машины. Наверное, местные. Еще 2. Пока 4 деления. Скоро должно переключиться уже. Получается 15 километров где-то на турбо режиме, одно деление. Одно деление 15-14 километров на турбо по такой вот дороге. Красивая дорога. Да, ветер такой дует свеженький здесь. Еще машины задолбали. Ну, сегодня же выходной день, поэтому они вот и ездят. Местные отдыхают то в Судаке, то в Новом Свете, то в Коктебеле, кто где. А завтра типа на работу. Ну, в основном это те, кто не связан с гостиничным бизнесом, ну, типа там сдача жилья или там торговые точки на набережных. А те, кто
работают, например, в Симферополе, там в каких-то офисах, там магазинах, там где-то еще там, в всяких складах, там и что-то еще там. Вот те и в основном и приезжают на выходные, на 2-3 дня. В пятницу после работы выехали, приехали, заселились и до воскресенья, а в воскресенье вечером назад домой, потому что в понедельник на работу. Некоторые даже с Керчи приезжают. Но сейчас нет, а когда вот сезон, июль, август, у них там часто есть такое, медуз полно, что даже невозможно зайти в море. И вот они бывают на какие-то там выходные, приезжают. Ну, даже те, кто держат там гостевые дома, гостиницы, даже такие приезжают. Чисто так, тоже на 2-3 дня покупаться там, позагорать. Но все равно в основном приезжают те, кто не держит гостиничный бизнес. Ну или там сфера услуг на набережной. В основном, да, приезжают такие простые, там, которые где-то работают там на заводе, фабрике, магазинах всяких разных там. Такое. Салоны красоты, вот еще, да. Там, ну, короче, куча всего, кроме вот гостиничного бизнеса и бизнеса на набережной, продажа там всяких напитков, мороженого, шаурмы и так далее. Так, а мы подъезжаем к первому спуску. Кстати, вот так, когда зимой, например, едешь и снимаешь и много разговариваешь, потом, блин, горло болит, потому что ты вдыхаешь постоянно холодный воздух. Поэтому зимой, например, съемки такие, меньше разговора, а больше едешь и просто снимаешь. А летом, кстати, блин, тоже есть, ну, весной, летом большой, блин, минус — это то, что мошки, то мухи, то мошки, то что-то еще летает. И ты едешь, разговариваешь, они тебе летят в рот собаки. Вот собаки такие. Пока 4 деления. Сколько? О, 30. 30 километров. Сейчас должно уже переключиться на 3-е деление.
Кстати, собираюсь в Сочи ехать в октябре с новым велосипедом, новые заряды больше. Вот, еще третий аккумулятор. То я ездил не в том году, а позатом году с этим велосипедом у меня был куб. Там у меня было два аккумулятора 1000 ВХ. Вот, а сейчас у меня 1125 ВХ. Ну и плюс еще третий. И позатом году я покатался, заезжал на заправку заряжаться, чтобы домой, к примеру, доехать. А сейчас у меня такого не будет уже. Сейчас у меня уже заряда полно. На ЕМТБ можно проехать, ну, 100 километров. Даже там вот с озера Ритце в Адлер 100 километров там дистанция. Говорят, слева какой-то ресторан, что ли. Но мы сейчас по времени никак не успеваем. А так надо как-нибудь заехать, посмотреть, что там за ресторан. Какой-то ресторан. Там типа какой-то замок такой. Ну, типа форма, короче, замка. Здание. Типа дом в виде, в форме замка. Но это я так смотрел сдалека. Вот. Вот надо как-то будет туда свернуть, заехать, посмотреть, что там, ресторан, что ли. Но только там никакой нет таблички, что типа налево кафе, ресторан такое. Добро пожаловать, там все банкеты, манкеты, вкусно покушать, шашлык. Никаких нету вывесок. Лук, яблоки, что-то там еще. Да, вот эта скала тоже такая мощная. А вон солнечная долина. Закатик уже начинается. О, переключилась на третье деление. Красота. Скала такая. Конечно, да. Сзади кто-то едет.
Ого, меня он обгоняет как. Такой круг, блин, взял. Как будто на этом КамАЗ. Как будто на КамАЗе. Да, уже закат. А время сколько? О, уже 40 минут. Нифига себе, уже почти 7 сейчас. А нам минут 40 в Коктебеле. Еще такой, блин, ветер. Ну, сейчас мы, наверное, там, ну да, сейчас еще нет, там дальше надо будет встать, одеть ветровку. А то что-то прохладненько вот так становится уже. Лисица. Нифига себе. Лисица. Ходит тут. А ну сейчас мы здесь сфоткаемся. Красиво здесь. О! Красота вот такая. Эх, да, виды такие. Может, сейчас к нам придет лисица. А не, нету. Лисица к нам не пришла. Ну ладно, надо нам ехать. Что мы будем ждать эту лисичку. Да, такая именно крупненькая, жирненькая. Лисичка. В Орджоникидзе видел несколько раз, на одной горе, на второй. И здесь, в этой стороне, уже несколько раз видел. Ну, в Орджоникидзе видел, не помню, в том, чи позатом году. А здесь видел вот в этом вот году уже второй раз. Ох, ветер, собака. Капец. Капец ветер. Да, холодненький такой. Сейчас там, когда будем спускаться, встанем, оденемся. Прохладненький такой ветерок дует. Давай, обгоняй, чувак.
Ух, свежо. Тут уже местами даже начинается листва. Такая красный цвет уже местами, он красный или бордовый даже, да, ближе к бордовому. Желтая. А так сейчас на спуске, блин, при таком ветре руки будут мерзнуть. Надо было взять перчатки уже закрытые. Вечерами, да, уже так, блин, свежо. Где-то 24-22 сейчас ощущается. А при таком ветре на спуске целых 18, а то и 16. Вау! Да, уже начинает темнеть потихоньку. Уже сейчас, да, в 7 часов начинает темнеть. Даже не в 7, а вот уже в 7. Сколько сейчас у нас? В 7:45 начинает темнеть. Ой, не в 7:45, а в 6:45 начинает темнеть. А в 7:30 уже все так темноватенько. Однако капец, ветер. Тяжко идти на подъем. Ой. Фу. Так, все, сейчас скоро будет поворот на спуск до Щебетовки. Ух, прохладненько как, надо одеваться уже. Поворот направо. Вроде как говорят, что можно попасть в Лисью бухту отсюда. Но она, в принципе, не так уж и далеко. Может быть, и этой дорогой и ведет, да, в ту сторону, в Лисью бухту. Лисья, значит, там много лис. Но я ездил, я не видел лисиц. Все, сейчас здесь станем
чуть-чуть оденемся. О. Фух. Свеженько тогда. Ой. Свеженько. О, какие-то громкие ребята. Так, ну что, поехали на спуск. Уху! Капец! Прохладненько, однако. Сзади никого нету.
некоторые деревья уже он
Вот уже почти в Щебетовке мы. Тут есть в Щебетовке не озеро, а типа как пруд, что ли, или ставок с правой стороны. Ну, наверное, мы сейчас заезжать уже не будем. Уже начинает темнеть так. Но как раз приедем в Коктебель и будет уже темно. Сейчас только нам надо стать по делам важным, сходить, а то там и нигде и не сходишь больше. Сейчас вот здесь сходим. Перед спуском. Перед спуском в Коктебель. Два деления уже переключилось. А тут осталось понты ехать. Совсем понты. Кенты, манты. Вот тут сейчас где-то надо стать. Здесь или дальше? Дальше. Да, вот здесь сейчас станем. Фух. Сходим по делам важным. А теперь поехали на спуск.
45-47, местами полтинник. А вот и Коктебель. Добро пожаловать в Коктебель-Сити.
Зайдем, попьем кофейка. Так, надо выключить задние эти. Попьем кофейка на набережной. И потом поедем уже в Борджо. Даже тут пахнет кофе. А что у нас? Совет есть весь. Передний, задний, боковой. Нам вечером ездить это не впервой. Что тут за дети собрались? Я так хорошо с тобой мечтать об этом где-то на